Итак, доброе утро. Решил сегодня сделать шаг в мечте. В детстве, как мы думаем, я когда вырасту, куплю себе что-то там. Я когда вырасту, у меня будет то. Короче, что мечта, мечтал, мечтал уже скоро 34, а я как не купил то, что хотел. Соответственно, походу вырос. И еду не сам, И еду белкой в место Ривна. И... Димон! Так, Старкон! Старкон, Старкон! Давно я тут не был. Гарно, спокойный, такий уравновешенный город. Приятно тусоваться тут, конечно. Чи может потому, что я тут жив? Но дуже гарно. Ностальгически приемно ездить по знакомым местам точка. Это вообще самое известное место тут. Нормально. Наши снова подходят. Тут батареи не тримаю вообще. Я все. Типа, я тут себе взял айфон, а ты все. А ну, 10 секунд паузы, видишь? А, долго чекать по часу. Да и дошло надо. Все, Это обратно, место надо стопримечательно. Это такая, дуже, дуже случайная встреча такая. Одна и Договорились на Договорились. Мы передаем привет Владиславу Валерьевичу. И в принципе нашей кафедре. Ну и их. Привет. А это набережная. А это местный пляж. Замок князей Островских. Наше путешествие не обошлось в старконе, конечно же, без мотоцикла. Проехать, техника, пушка. Хоть и двухабр... двухцилиндровый рядник, но валы нормально Резвый. Кому, кстати, интересно, 4000. Итак, добрались благополучно. Нас застыли, приютили, улыбнулись. И... Сейчас покажу, а, куда мы добрались. Да, да. Э, что -то, что -то так. Бывало, так, здравствуйте, это счастливый Добnung. обладатель, <губ> ну, <с> почти бывший. Диму понятно, это я. Здравствуйте. Доброго Добро Добро дня. День. Так, ну, сейчас будем цели. дивиться, колдовать. Да, да. Да. Обычным диалогом не обошлось. Новый мотоцикл новый вышли. Дом спушил. Сейчас. сейчас дождь намечается, Ладно, как я люблю. Так, Техніку пригнав. 500 км ми вже проїхав, сподобалось, їде добре. Так що, якщо у вас ще немає мотоцикла, скоріше всього все, треба його приобрести, бо як кажуть, машина возить тіло, а мотоцикл душу, це правда. Реально дуже приємно їхати на ньому. І після китайського автопрома, з яких там вже перебуло, взяти. Ну, зрозуміло, що года, але дуже класно їде. От прямо Хотел трансальп, не склалось, но я скажу, девіль, не хуже.